В эфире новости на телеканале «Якутия-24», в студии Надежда Саханская. В начале о темах этого выпуска. Продуктивный путь. Глава республики совершил рабочий визит в Абыйский район Якутии. Бесплатная труба. В России продолжается программа социальной газификации. Делу время. В этом году россиян ждут продолжительные ноябрьские выходные. Пуск ракеты-носителя «Союз-2-1Б» с разгонным блоком «Фрегат» и 36 космическими аппаратами OneWeb запланирован сегодня в 14:45 по местному времени. Территориями падения отделяющихся частей космических объектов станут Алданский и Кобяйский районы республики, куда направили спасателей. Отмечается, что приняты все меры по обеспечению безопасности населения. Также сформированы резервные группы спасателей. Космические аппараты OneWeb предназначены для создания космической системы связи, обеспечивающей предоставление высокоскоростного доступа в интернет в любой точке Земли. Айсен Николаев принял участие в сессии «Малая атомная энергетика и энергообеспечение для регионов и промышленности» на международном форуме «Российская энергетическая неделя». Руководитель республики рассказал о проекте строительства атомной станции малой мощности в Устьянском районе, которую реализуют совместно с Росатомом. Он напомнил о том, что в Якутии централизованным энергоснабжением не охвачено 64% территории, на которой проживает 15% населения региона. Это зона локальной энергетики, где расположены 143 единицы дизельных электрических станций. Так, атомная станция малой мощности, которую построят в Устьянском районе, обеспечит электроэнергией населенные пункты района, в том числе и промышленное освоение золоторудного месторождения Кючус, одного из крупнейших в России. У нас должны расти доходы жителей Арктики. Жизнь в Арктике должна по своему качеству развиваться быстрее, чем в других наших районах и в городах. Потому что слишком долго у нас здесь было отставание. И если мы сейчас говорим о сохранении Арктики, об ее развитии, в том числе экономическом развитии, то, безусловно, в первую очередь мы должны думать о людях, которые здесь живут, о повышении качества их жизни, о повышении их доходов. В селе Кабыргыны Абыйского района начала работу новая врачебная амбулатория. Теперь местные жители смогут получать качественные медицинские услуги, не выезжая за пределы труднодоступного населенного пункта. По словам главы республики, такие врачебные амбулатории должны стать стандартом для всех северных населенных пунктов. Новое здание имеет модульный тип. Здесь есть все необходимое для современного медицинского обслуживания. Круглосуточно для пациентов работает филиал терапевтического отделения Центральной районной больницы. Открыт стационар с 3 койками. До 2024 года такие фельдшерско-акушерские пункты будут построены в 10 наслегах республики, в том числе в арктических и северных районах, в селе Сигян-Кёль Кобяйского района и селе Алека-Кёль Среднеколымского района. Республиканский реабилитационный центр начал оказывать комплексную реабилитационную программу пациентам, которые перенесли COVID-19. Квалифицированную помощь оказывают многочисленные специалисты. Реабилитационная программа рассчитана на 10 дней, и особое внимание уделяется восстановлению функций органов дыхания. Всего рассчитано принять 50 постковидных пациентов. На сегодняшний день лечение проходит 10 граждан. К нам попадают все пациенты, перенесшие COVID-19, включенный в Федеральный регистр заболеваний. Направление берется от участкового врача. Обязательное требование ПЦР, отрицательный результат на COVID-19, вакцинация, если человек переболел уже 6 месяцев тому назад. А если свежий случай, тогда смотрим анализы ИФА. Антиген, титр антиген-Ж. В селе Бяськёль состоялось итоговое расширенное совещание с представителями компаний-подрядчиков и Минстроя под руководством первого заместителя председателя правительства Якутии Дмитрия Бердникова. 15 октября все 34 дома в селе введут в эксплуатацию. В субботу жителей горного района ждет большое новоселье. Сейчас идет окончательный этап работы. Осталось привести в порядок территорию и провести мелкие работы в домах. Также практически завершено возведение большого животноводческого комплекса. При этом скот уже запустили на зимовку. Это у нас совещание, которое мы регулярно проводим 2 раза в неделю с привлечением всех. Приезжает и министр строительства, представители СГЗ, проектные организации, поставщики, строители. Мы координируем свои действия, смотрим, где нужно акценты расставить, кому помочь, кого подогнать.
кого подтянуть. Ну вот сейчас уже близится к завершению все работы. Мы сегодня такое, так сказать, уже итоговое совещание проводим, подводим итоги, смотрим, что еще нужно нам доделать здесь и какие вопросы решить вместе здесь с участием членов правительства. Почти 300 домовладений подключат к газовой сети в республике до конца этого года. В настоящее время догазифицировано 38 домовладений в 5 населенных пунктах. С 13 сентября жители Якутии могут подать заявку на бесплатное подведение газа до границ земельного участка. Для этого на сайте регионального оператора компании «Саха-Транснефтегаз» необходимо заполнить специальную форму. Отмечается, что подача заявления не означает автоматическое включение в программу. Специалисты проверяют заявку на соответствие требованиям. При положительном рассмотрении заявки будет направлен проект договора для подписания. Программа социальной газификации в регионах реализуется по поручению Владимира Путина. С 14 октября у граждан появилась возможность подать документы для включения в реестр коренных малочисленных народов через многофункциональные центры государственных и муниципальных услуг. Подать заявление о включении в реестр могут не только граждане, но и общины, что очень удобно для тех, кто живет в отдаленных и труднодоступных местах. Теперь россиянам не придется готовить пакет документов, чтобы подтвердить свою национальную принадлежность. Уполномоченные органы будут сами получать необходимую информацию с помощью системы межведомственного взаимодействия. Полноценно такой порядок заработает с 7 февраля 2022 года. Список граждан, которые относятся к коренным малочисленным народам, будет формировать Федеральное агентство по делам национальностей в электронной форме. В Тампонском районе приступили к реконструкции моста через реку Минкула на 70-м километре автомобильной дороги Яна. Согласно контракту, работы должны быть завершены до сентября 2023 года. Подробности далее. Существующий мост через реку Минкула ремонтировался постоянно. В последние годы деревянные фермы системы Гаужиравского пришли в полную негодность. Мост представлял серьезную опасность для автотранспорта грузоподъемностью более 3 тонн. Поэтому большегрузы переправлялись только вброд. У нового моста будут железобетонные опоры с металлическим пролетным строением. Работы начаты в сентябре 2021 года. Сейчас ведутся работы по сооружению временного объездного моста в целях перепустить движение транспорта по объезду и демонтировать старый мост. И по оси старого моста проведется сооружение нового моста. На участок переброшена передовая бригада из 15 человек. Вахтовый поселок развернут на 50 рабочих. Будет привлечено до 20 единиц техники. Сейчас основная задействована на сооружение опор. На подходе землеройная техника, бульдозеры, самосвалы для отсыпки подъездных путей. Строительство нового моста по схеме 5 по 63 метра, общей протяженностью 326 метров. Строительство осуществляется за счет федерального и республиканского финансирования. Строительство временного моста будет завершено до 31 декабря этого года. 2022 год начнется с демонтажа существующего моста, и весной дорожники приступят к строительству нового. Мария Винокурова, Богдан Тиянич, Хандыга, Тампонский район. Профессор Национального института бизнеса Николай Пирогов открыл свой творческий вечер. Об этом дне его биографии смотрите далее. 1964 год. Город Мирный. Лето. Очень жарко. Идет заседание бюро горкома партии. Слушается персональное дело коммуниста, рабочего одной из алмаздобывающих фабрик. В каждой строчке правда, в каждом произведении эпизод из реальной жизни. Николай Леонидович Пирогов родился в 1937 году. В 1959-м окончил университет и сразу поехал строить север. Около 20 лет он работал в Якутии, трудился инженером. Айхалы Мирные росли буквально на его глазах. И они же вдохновили его задуматься о писательстве. Днем строил объекты алмазодобывающей промышленности, вечером садился за перо. У меня есть книги, посвященные Якутии. Собственно, они почти все посвящены событиям в Якутии. Одна книга называется «Есть Родина моя». Так вот, я там пишу, что я четко, определенно считаю, что моя родина, хотя коренной москвич, но родина моя Якутия. Первая публикация Николая Леонидовича появилась в 70-м году в газете «Правда». Ну а сегодня он автор журнала «Наука и жизнь», «Наш современник», «Форум», автор повестей, пьес, очерков и многочисленных рассказов. Только за последние 15 лет литератор выпустил 9 книг. На его счету и научная деятельность, 14 персональных и коллективных монографий, свыше 160 учебно-методических и научных материалов.
он не просто доктор экономических наук, казалось бы, занимаешься наукой, и хорошо. Нет. Он литературно одаренный человек, а вот это уже редкость. Но мало того, что он пишет хорошо, он еще проявил себя драматургом, а это вообще иная отрасль литературы, очень сложная. Творчество Николая Леонидовича в основном посвящено советскому времени. Герои произведений – его современники, попадающие то в трагические, то в довольно забавные истории. Актуальные по сей день проблемы, оценка исторических личностей, рассуждения эпохи социализма. Литератор не останавливается на достигнутом. Сейчас он работает над самым сложным жанром – монопьесой, посвященной женщинам-первооткрывателям алмазных месторождений. Сарсацких, Попугаева, Кинг и Елагина. Вот им посвящается вот это вот. Трудное дело, но постараюсь его сделать. Айсана Бурнашова, Джур Березкин, Москва. Жители России будут отдыхать 4 дня подряд на ноябрьские праздники, которые в этом году удлиняются за счет дополнительного выходного дня. Так как 4 ноября, День народного единства, выпадает в этом году на четверг, то нерабочей становится пятница, 5 ноября, а далее идут суббота и воскресенье. Кроме того, накануне 3 ноября в среду будет короткий рабочий день. Также увеличится отпуск у тех, кто запланировал его на начало ноября. При этом есть некоторые службы, которые работают в любые дни, независимо от того, выходные они или праздничные. Это аварийные службы, бригады скорой помощи, полиция, врачи, пожарные и работники предприятий непрерывного производства. На этом у меня все. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.